БелАЗ – это вам не «Жигули». Как все мы знаем, в Жодино базируется большой для Беларуси клуб «Торпеда». Тем не менее, после Дмитрия Молоша он не побоялся доверить управление команды, не имеющего самостоятельного опыта работы со взрослыми футболистами Дмитрию Линцевичу. Из отпуска жодинцы выйдут в середине января, а пока представим небольшой сюжет портфолио на главного тренера. Теперь ему придется чаще появляться в медиа. Вот и узнаем, что он собирается строить на «БелАЗе». Во-первых, мы вас поздравляем, да. Для меня это с вами первое интервью. А поздравляю с тем, что вас назначили на должность куперу для вас серьезную, да, главный тренер команды высшей лиги. И первый вопрос логичный: как вообще проходили переговоры? Долго ли на вас вышли? Быстро, быстро ли вы согласились или долго думали? Ну, во-первых, спасибо за поздравления. Вышли на меня буквально, наверное, недели за две до окончания чемпионата. Люди из руководства «Торпеда Жодина» предложили встретиться, встретили, обсудили. Они послушали меня, мое видение футбола, как я это вижу. В принципе, это все было недолго. То есть я потом практически сразу согласился. «Торпеда БелАЗ» для нашего белорусского футбола команда серьезная, как всегда, амбициозная. Ну, вообще не страшно ли? Может же как получиться, может и не получиться. Ну, слушайте, если бы я этого боялся, то, наверное, вообще в эту профессию не пришел бы. И, честно вам скажу, даже когда ты трени, тренируешь дубль Минского «Динамо», поверьте, там тоже это... Ты не просто там так играешь в футбольчик, как я говорю, там тоже ты испытываешь какое-то давление, ответственность, с, с, с тебя тоже спрашивают. В целом, вот вы как тренер, какой футбол любите? Слушайте, я вообще не люблю вот эти разговоры, когда там начинают люди говорить, да, мы там будем играть в атакующий футбол. Во-первых, мы еще точно не знаем, как мы комплектуемся, какое будет комплектование, как, какие футболисты будут в команде. Для меня самое главное, чтобы был на поле порядок, чтобы футболисты знали, что они делают, когда мы атакуем, и что они делают, когда они обороняются. И должна быть команда, которая будет способна выжимать результат в каждом матче. Смотрите, сегодня вы с нами общаетесь, да, но вот, как я говорил, что теперь придется вам много общаться со СМИ и неважно это будет победа, проигрыш, вообще на это настроен, потому что некоторые тренеры, честно говоря, ну я все понимаю, когда проиграли, нет настроения, да, нет, не хочется ничего лишнего сказать и не общаются с представителями СМИ, но все-таки мы, как сказать, вот такой промежуточный этап между командой и болельщиками. Но ну, знаете, я вообще как бы не такой прям там любитель каких-то интервью, но я понимаю, что сейчас 21 век это часть профессии, поэтому как бы никуда. Конечно, хочется спросить о планах команды, да, когда из обыска выходят. Где вообще сборы будут проходить? Какой план подготовки, если в целом? -то? 12 января у нас первая тренировка. То есть весь январь и начало февраля мы будем здесь, в Жодино, либо на базе, либо здесь, на искусственном поле. В Жодино. С 9 февраля у нас запланирован турнир в Бресте. А там уже по возвращению с турнира, там, в принципе, мы еще не знаем точной даты кубка 1-4, но, скорее всего, что это продолжим готовиться здесь в Жодзе. А кто ваш тренерский штаб ходит? Ну, или будет ходить? Ну, Валентин Петрович Михеев остается, также Владимир Щеревич будет, как бы я его знаю, скажем так, с детства, это мой земляк по вратарям Володя Гаев, который бы работал в Славске. Ну, я так понимаю, что о заграничных сборах вообще речь не идет? Ну, честно говоря, мы не, поднимали этот вопрос. Бенчик, да, и Славик говорил, что то очень тяжело, ну в его команде там на два, на три года заключить контракт. А вот торпеда белаз игроки как на год заключают контракты, там не знаю с возможностью продления или есть варианты 2 три года. Ну с этого сезона, по крайней мере, мы будем пытаться, если это будет подписывать контракт, там молодой футболистом плюс-минус возрасте 20 лет, будем пытаться договориться, что это был контракт как минимум на два года. Получится или нет, посмотрим. Но, конечно, в основном футболисты хотят одногодичный контракт. Вот вы как специалист, пойдемте, который проработал и в команде первой лиги, да, в команде высшей лиги, вот сначала об элитном дивизионе. Но реально уровень упал нашего футбола, клубного имею в виду. Ну, я думаю, что стал ниже, ни для кого не секрет. Если сравнивать там с годами, когда у нас там Бате играла в группе Еврокубков, Динамо играла в группе Лиги Европы, если не ошибаюсь. Ну, конечно, он упал. Насколько Сильно тяжело сказать, но то, что стало ниже, 100%. Хорошо, еще один вопрос о сборной Беларуси. Много ходит разговоров, не буду пока это слухами называть, что вот Виктор Михайлович Гончаренко возглавит команду. На ваш взгляд, ну, хороший ли это ход, правильно? Ну, я думаю, это сильнейший наш белорусский тренер на данный момент. Я думаю, это, ну, по мне, 100% правильный выбор. Я думаю, что в Беларуси у нас сейчас специалиста нет туда, может быть, у него там были не совсем хорошие результаты там в последнее время. Но то, что это топовый тренер, который добивался большого результата из БТ, из ЦСКА и хорошие результаты там с Краснодаром, вот это сто процентов топ специалист. Ну тогда спасибо вам за интервью, спасибо. да? Удачи вам в сезоне еще, думаю, не спасибо. раз встретимся. Спасибо. спасибо.